Ты был для предков золотая манна, и все забыл мой город грязно-белый, где времена креста, меча, обмана, когда погас светильник закоптелый. Эпоха авантюрного романа окончилась. Сегодня в затхлости нечистоплотной внушаешь ту же нежность безотчетно, как стоптанные старые ботинки. Такие проникнутые нежностью стихи посвятил своему родному городу Луис Карлос Лопес, известный колумбийский поэт. Веселые, наделенные природным юмором картахенцы не остались в долгу и соорудили, тоже не без чувства нежности, вот такой памятник своему ироническому барду. Они жили по своим законам и обычаям, не ведя счет времени. Жили, поклоняясь своим богам, не ведая обмана, коварства, страха. И словно разверзлись небеса. Появились огромные белокрылые лодки, изрыгая гром и огонь. Погасло солнце, наступила тьма. За что разгневались боги на мирное племя Карибов? Откуда им было знать, что Колумб уже открыл Америку и что наступил первый год 16 века, когда закованные в тяжелые латы пришельцы ступили на их родную землю? Борьба была неравной. Карибы не устояли. Вождя племени схватили и увезли в неведомую даль. Красавица-дочь его с той поры не покидала берег. Она все всматривалась и всматривалась в горизонт, не появится ли отец. И с каждым днем в глазах принцессы угасал огонек надежды. Она видела только каравеллы, увозящие грудами золота ее родины, да исхлестанные до крови тела рабов. Ныне здесь, как напоминание о жестоких временах, стоит памятник конкистадору Педро де Эредия. Это он основал на берегу Карибского моря, в Колумбии, неприступный город-крепость, который испанцы нарекли Картахеной Индейской. Долгие годы Картахена оставалась ключом Испании к Южной Америке. Стены города столь толсты, а пушки были столь грозными, что никто не мог стяжать здесь славы победителя. Это история. День сегодняшний. Con una guitarra y un par de palillos nació el paso doble flamenco y cañín. Ay, no te olvides de la historia. Te quiero a tu ritmo. El sol y la luna. Картахена наших дней – столица большого штата Колумбии – Боливар. Количество ее населения перевалило за 400 тысяч – смесь белых, индейцев и негров.
В их облике уже нет сегодня ни глубокой скорби индейской принцессы, ни былой покорности судьбе. Ныне картахенцы – жизнерадостные, сердечные и открытые люди, без которых город потерял бы немалую долю своего колорита. По декрету правительства старой Картахене предначертано стать музеем, чтобы сохранить для потомков черты средневековой архитектуры. Ее удивительным ансамблем, улицам с их прошлыми и сегодняшними биографиями посвящены задушевные рифмы. Эпоха авантюрного романа окончена. На рейде каравеллы не выйдут из тумана и не в горшки льют масло маслоделы. Узка и преднамеренно горбата взята из авантюрного романа последний след любовника, пирата, плаща и шпаги, маски и кафтана. На солнце спит, желаний не имея. А как была резва, высокочтима, в век круглых шляп, дуэньи и лакея, мантилии, шпаг и уличного мима. Она грязна, немощена, щербата. Здесь проживает родственник мой прыткий по имени Ригайль с лицом Сократа. Но имя улочки безвестной дети из уст своих учителей услышат. Судьба в тетрадке жизни ставит иксы, а здесь, вот здесь родился тот, кто эти бессмертные стихи сегодня пишет. Мой бедный дом, где обитали предки, купить бы мне тебя и подновить балконы, крышу, лестничные клетки, по запыленным залам походить и в пустоте твоей, найдя пометки забытые, былое перейдить. Типично так, что, кажется, когда-то ее построили для Дон Жуана. Но где былой фонарь, подслеповато чадивший и трещавший у фонтана? Нет, век ночей колониальных прожит. Романтика бежала без оглядки от электричества и от соседства с бензином и асфальтом. А эта Картахена разлилась, как река в половодье, поглотив в ритме современных строений и крепостные валы, и улочки с романтическими балконами, тяжелые окованные двери и крутобокие колокола. Картахена облачается в иные одежды и, увы, становится подчас неотличимой от многих других городов. Эта многоэтажная Картахена не дышит ароматом древности, не уходит в воспоминания, не тоскует о серенадах под узорчатыми балконами. Здесь пристанище богатых туристов. День жизни в таком отеле – сумма, на которую месяц просуществует рядовая картахенская семья. Картахенцы живут настоящим. Работают, когда есть работа, учатся, у кого есть средства. Thank you.
удачливы картахенцы или нет, богаты или бедны, без песни они не мыслят и дня. Эта музыка вобрала в себя непокорный темперамент индейцев и таинственные чувственные ритмы Африки. Но какая бы Картахена ни была, древняя ли, настоящая, романтичная или будничная, она остается всегда восхитительной Картахеной индейской. Такую ее и любят картахенцы, а такой поет Хесус Давид Кинтана. Otra noche en Cartagena, pero contigo. Los luceros y la luna irán conmigo. Un cochero chambacunero nos llevará entre balcones, calles, rincones de su vida colonial. Entre balcones, calles, rincones de su vida. Ночь одну бы, Картахена, побывать вдвоем с тобою, словно женщиной влюбленной и луною голубой. Твой извозчик, сын окраины, провезет нас под балконами. Он ведь знает улиц тайны, где живет еще колония. Luego en la playa, sin atarraya, te pescaré sobre la arena. De Cartagena, tu piel morena besaré. Sobre la arena, de Cartagena, tu piel morena besaré. Россыпь раковин, кораллы, как ковровые узоры, выстилают тропку малую, по которой ходит к морю. За чертой дозорных башен пляж окутан белой пеной. Смуглую тебя поймаю, расцелую, Картахена. Luego en la playa, sin atarraya, te pescaré. Sobre la arena de Cartagena, tu piel morena besaré. Sobre la arena de Cartagena, tu piel morena besaré. Tu piel morena besaré. Tu piel morena besaré. Картахена манит туристов стариною, пляжами и своими карнавалами, румными и веселыми, с традиционными народными танцами, цветными баталиями, индейскими принцессами. Зрелище чудесное, притягательное, как это лакомство радость из корицы, аниса, проса, кокоса. Его тут горы на этом рынке. Картофель, капуста, помидоры соседствуют с ананасами, бананами, папайей, апельсинами и виноградом. Thank you.
серебро свежей рыбы. На все вкусы. Покупай, если звенят монеты в кармане. Ларьки и ларечки, ловчонки, прилавки, навесы тесно прижались друг к дружке. Покупай, покупай. В Картахену многое привозится и многое отсюда вывозится. Ведь это еще и крупный порт, через который Колумбия продает кофе, нефть, табак, хлопок, тропические фрукты. Вот так перемещаются тысячи тонн под горячим солнцем. Вчерашний день не хочет уходить в историю. Гляжу на суда, на море, летит вдали альбатрос, а вечер в желтом уборе, смола ударяет в нос. Все пахнет дегтем, брезентом, волна обдает их под тентом миллионами мелких слез. Стихи, как волшебный ключ, открывают любые сердца. Стоптанные старые ботинки – памятник картахенцев не только поэту Луису Карлосу Лопесу, но и его нежной, слегка иронической лире. Волна, гордыни скалам не прощая, как кошка, выгнувшись, скромна, тиха, бросается на берег, соблюдая размер Александрийского стиха. Качаясь, отчаливает лодка, в тоске по родине мои мечты, как будто морские птицы в дальнем перелете. Люблю тебя. И о тебе все думы, и грустно мне, и слушаю угрюмый негромкий звон, гляжу на дальний вид, слезой подернут.